Так, всем привет! Ну, несмотря на такую плохую погоду, как сейчас у нас находится в регионе, это сильный ветер, снег, но в основном это сильный ветер у нас сегодня до 17 или до 18 метров в секунду. Но нас это не остановило, мы, выбрались на очередную рыбалку на Байкале. Ну, в принципе, на Байкале сегодня вообще никого нет. Вот в пределах видимости, вообще горизонта, вообще я никого не видел. Одного человека видел вот здесь, но он уже уехал где-то часа 2 или 3 назад. Хороший на 75. Че с трещоткой? Так, вот такой выход. Красный. От 75 ниже. О, есть поклевка. Это он засекся у меня. Багранулся. Вообще не хочет, чтобы я его поднимал. Вот что творит. От 80 до 90. Ты поднимаешь, Андрюха? Я поднимаю. Но у меня багрёный, походу. Хороший выход идет и идет. На 80 взял. Больше? Да, хвост. О! Одного, да? Ага. Это были еще или вот так сильно? Или сошел еще? А у меня за хвост, за самый-самый, я вот к лунке поднял, у меня, сошел в итоге. Так, ну вот у нас выход очередной, это у нас от 70 ниже. Рыбачим палатку, потому что на улице ветер большой. Ну на 75 прямо вообще жирно. Ну не берет что-то. Есть поклевка. Ладно, попробуем покопить. Может что-нибудь получится. Сошел? Не сидит. Все, сошел. Накопил. Нет, тут, лучше, наверное, это. Берет он сегодня как-то не особо. Лучше всего, если у тебя поклевочка произошла, сразу доставай. Что-то... На 50. Ты давай быстрее спускай. Я посчитал. Определенно ты неправильно посчитал, все я тащу. Ого. Борьба. На 80 ровно. Давай, Андрюха, быстрее. Бросай ты его нахер. Достаю. Иди сюда. Так, на самую нижнюю взял. Муха желтая. Все, пошло. Так, тут что у нас? Ух, стоп. Ага. Сейчас, подожди. О, хороший.
Один, ага. Нормальный такой паренек. Нервный. Все, бросай. Ого. На 86. Блин. О, у меня поклевка уже. Так, ладно, достаем. Хорошо сопротивляется. Бойкий парень. От 80 и ниже. Андрюх. Ты какой дерзкий, а? Так, ну он один у нас. Так, так метет. Хорошо. Снежок. Опс. Периодически приходится приходить, подчищать. А мы, может, как-то вот эту штуку-дрюку остановим, а? А только как нам ее установить? Все вроде держит. Фу. Есть. Зашел. Или сидит? А, сидит. На 80 ровно. Это мы холод. Чирик-чирик-чирик. Чирик-чирик-чирик-чирик-чирик-чирик-чирик. Это что у нас? Да почти на 140. Тоже выход хороший идет. Давай на 80. Ты точно эту глубину гоняешь? Да не может быть. Проверяй еще раз заново. Отпускай до 75 и пошел отпускать. Потому что не может быть так, что у нас с тобой удочка совсем рядом находится. Настрой одинаковый. На 80 и ниже погнал. И все, и ниже пошел отпускать. Че такое? Ну давай. Один. Опять желтый взял. Так, у меня тоже поклевочка. Есть, ага. Да, от полтинника и до 75 хорошо идет. Пока еще. Ух, как борется. Хороший, видим, такой же, как у тебя кабанчик. Ну и все, сдулся что ли. Блин, 3 поклевки было, прикинь, только на одну взял. Все. Пошел? Пошел, ага. О, хороший. Один. Как обычно, красная. Но зато хороший такой. Что там чирик-чирик? О, у нас выход опять. Ни хрена там выход где-то сбоку идет. Но
90. От сотки ниже. Вот. Финалочка. Опачки. Один. И опять желтая. Сегодня, короче, преимущественно работают желтые мухи. Вот такие вот дела. Вот такой у нас сегодня ветер. Палатку вообще просто выгибает. Стоим с Андрюхой, держим палатку, потому что ветер еще хуже поднялся. Это вообще ужас просто. Вот как выгибает. Эти хабы, я не знаю, они как эти, как проволочка. Их просто выгибает сразу. Витрина. Вот. Вертыши. Также бур забурил здесь. И вот мы ее укрепили здесь со всех сторон. Со всех четырех. И вот с подветренной стороны еще дополнительно. Такие вот. На льду я пока никого не вижу. Вот один человек вон там сидит. И один вот здесь. Все. Погода сегодня перепугала всех рыбаков. А нас-то нет. О, есть. Есть поклевка. На 160. Ух ты, нифига себе, давануло. 170, 175, хороший выход. Это у меня, ладно, на 150 была, я тут сразу быстро сориентировался, кидал. Блин, нихера там в косяк-то вообще жесткий идет. Андрюха, давай, сейчас ты по-любому возьмешь. Сколько? 140. Ага. Давай. От 160 ниже. О, Все, сидит? Ну. Сидит, дергает. Ладно. Уговорил. Не зря. Дал. Ну, да кого он там и идет, и идет, и идет. Может, надо было еще подождать. Подождать. О, мы с тобой зацепились, Андрюх. Да. Да. Да, ты меня поднимаешь. Ну ты выкручивай все равно. Все. Ага, все. Ослабляй. Ослабляй. Отпускай, ага. Так, вот он. Перехлестнулись мы с тобой. Так, сейчас подожди. Тут сразу. Давай, доставай ножик или что-нибудь такое. А что зачем? Режь. А что, так бы не распутал? Это бесполезно, Андрюх. Пройденный уже этап. Держи. Даже не чувствую. Ладно, было. Видишь? Ну-ка, все. А? Это флеш там блестит. Вот такой у нас выход сейчас идет. Вот на 80 вообще жирный. Красный аж. Вот, зашел, такой вообще поклевка была. Жесткая прям. Я, короче, пытаюсь накопить. О, все.
что там стоит, он хороший, она от 80 до 100. Че, поднимаешь? Этот поддавливает хорошо. Понимаю. Все, красавчик. Так, у меня сошел. Я что-то жестко. Ни хрена там косячил был сейчас. Жестко, да, дергает? Так, ну у меня десяточка остается. У меня палатка, правда, сейчас придает. Это я точно знаю. Ну давай, иди сюда. Так, один. Есть один. Давай второй. Заходи сюда. Иди. Иди сюда. Накопил, ага. Двоечку поднял. А также опять желтая муха. А где? А, нет. Ух, какой кабан. Хороший. Будем считать, что копим. Хотя, наверное, надо доставать. Я достаю. Че, Андрюха? Да, че? Ну, 110, 115. Да. А это мы поднимаем. Угу. За самую нижнюю, можно сказать. И опять желтая. Это, ну, это точно не совпадение. Так, вот Андрюха поднимает. Все, косяк закончился. Че, сошел? Не, он. Отлично. Все, и помеха, и рыба, все закончилось сразу. Моментально. Все, сейчас должны поклевки быть. 70, 75. 70, вот 70. И... Там до скольки? Да там почти до 90, до 80. Есть поклевка? Есть поклевка тоже. Так, ну мы пока попробуем поднакопить. Там вроде выход-то хороший идет. Так, ладно, все поднимаем. Все равно, походу, один. Сколько бы я ни копил. Да, один. Да, давай сдуй нам палатку. Переверни нас тут всех. Вот что. Один уже? Да, один. О, вижу. Хороший. Хорошенький. Здесь мамулючек. Так, один? Да, один. Че, мушка какая? Беленькая, да? Желто-белая какая-то. Зеленая. Такая вот. На 125 по эхолоту
Пришли одиночные рыбки. Я думаю, ну-ка спущу. Спустил, и поклевочка произошла. Все, попался. Все, не возмущайся. Салат твой взял. Все, тишина. Так, ну что, друзья, вот такая вот история. Ну, у нас время уже 6 часов, мы уже собрались, в принципе. С Настей, естественно, уже сложили. Ну, айхолот что-то не стали выключать. А здесь вот, пожалуйста. Смотри еще. Рыба выходит на полтиннике. Вот что делать, как быть? Мы все тоже нарыбачились, уже все, палаточку сейчас слаживаем. Ну, что хочу сказать по сегодняшней рыбалке. Рыбалка, в принципе, несмотря на то, что ветер, холодно, была нормальная. Вот таких красавцев мы сегодня наловили. Рыбка довольно-таки не мелкая, крупненькая вся. Вот. О. Ну, здесь, наверное, что-то килограммчика 3-4 есть. Так что вот такие вот дела. Также со мной Андрей. Андрей вот тоже у нас сегодня неплохо порыбачил. Вот его рыбка. Так что Андрюха вообще с нами один раз ездил уже, но ты в прошлый раз сколько? 2 или 3, да, поймал? 3. А? 3. Обряд посвящения в амулятнике, но я надеюсь, что ты не последний же раз с нами ездишь. Ну, да. Ну все, тогда. Раз, 2, 3. Все. 3 штучки. Ну а сегодня вот, пожалуйста, результат уже налицо. Как говорится, улучшается парень, учится. На этой ноте я с вами прощаюсь. Очередная рыбалка на Байкале не оставила нас без улова. Что Байкал в очередной раз сказал, что поедете домой с рыбкой. Так что ладно, ребята, всем пока, до новых встреч, увидимся на Байкале. Всем пока.